Вероника Тушнова. В лесу. Осенний пожар полыхает в лесу, плывут паутины волоконца, тяжелые капли дрожат на весу, и в каждой по целому солнцу. Какой нерушимый сегодня покой, как тихо планируют листья. Хочу вороха их потрогать рукой, как шкурку потрогала плисья. Как много их, рыжих, лиловых почти, коричневых и золотистых, слетают на плечи, лежат на пути, трепещут на кронах сквозистых. Торжественной бронзой покрыты дубы, горят фонари и мухоморы. Я нынче с рассвета пошла по грибы, бродить по глухим козагорам. Брожу, и нет-нет, да присяду на стол, к осенней прислушаюсь речи. Почудилось, кто-то по лесу прошел. Не ты ли прошел недалече? Брожу, и нет-нет, да тебя позову, молчание лесное развея. Мне эхо лукаво ответит: ау. А я вот возьму и поверю.